Вітаю, це програма в темі. На Закарпаття нет місяць толерантності. Тому ми намагаємося дослідити, чи терпимо закарпатці ставляться до інакшості інших. Минулого нашого ефіру. Соціолог Федір Шандер зазначив, що закарпатці дуже привітні люди і що вони дуже терпимо ставляться, наприклад, до представників ЛГБТ спільноти. Чи справді це так? Про це говоримо з активісткою ЛГБТ руху Віталіною Коваль. Доброго дня, пані Віталіно. Доброго дня, Ольга. Чи можна відкрито говорити про свою орієнтацію на Закарпатті? Бо знову ж таки я сказала у підводці, що в нас в гостях був Федір Шандр, котрий сказав, що закарпатцям абсолютно все одно на сексуальну орієнтацію в своїх ближніх, тому вони до цього ставляться абсолютно нормально. Чи так це? Как вам сказати? З одної сторони, кожен чоловік має право говорити собі все, що хоче і як хоче, і о собі яку інформацію, яку... он считает нужным, или она. Но часто мы сталкиваемся с тем, что э, во время раскрытия своей ориентации, то есть во время камин э, люди близкие просто не принимают человека. Поэтому м, такое признание, оно связано со множеством рисков. То есть всегда присутствует риск того, что даже самые близкие люди отреагируют очень негативно из-за гомофобных каких-то настроений – и человек столкнется с таким ворохом проблем, которые он не всегда готов просто поднять. Поэтому многие люди боятся заявлять о себе открыто. Часто боятся? Да, часто. То есть мы работаем над этим. Вот у нас есть комьюнити-центр в Ужгороде для френдли людей, то есть для открытых людей, которые борются за права человека, в том числе для представителей и представительниц ЛГБТ-сообщества. И вот мы ведем какие-то дискуссии, проводим беседы. И ну, если я скажу, что 6 из 10 боятся, то я не ошибусь. Я дозволю себе так и якщо если можно трохи особистой истории. Как це было у вас? Вы боялись говорить, а как це сприйняло ваше найближче оточення? оточение? Да, я боялась об этом говорить, причем я боялась долго, наверное, 10 лет прошло прежде, чем я окончательно заявила о себе. До этого у меня было несколько попыток, которые я пыталась сказать своим родителям, потому что, ну, с друзьями все проще. Друзей мы все таки подбираем по интересам друзья — это те люди, которые принимают и понимают любое действие практически, условно говоря, человека или проявление. А вот родные не всегда, к сожалению, толерантны. И лично моя история была сопряжена с тем, что у меня были конфликты с родителями, и прошло очень длительное время, прежде чем они меня приняли. Зараз конфликтивная мая. Сейчас конфликтов нет, но это буквально ну, два года как. И мы разошлись на том, что мне сказали, хорошо, давай мы не будем об этом говорить, ну, потому что это для нас больная тема, по многим, скажем так, их убеждениям. Но мы тебя любим, мы тебя принимаем, ты наша дочь. вот И все будет хорошо. Багато батьки воспринимают часто ориентацию своих детей, какую-то хворобу. У вас это было так само и, возможно, из прикладов знакомых, справді справдиться так бывает. Дело в том, что люди не до конца осведомлены о том, что такое сексуальная ориентация, как она развивается и, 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 и с чем это едят, грубо говоря. А, так как у нас в обществе очень высокий уровень стигматизации людей гомосексуальной ориентации, то, ну, например, в моем случае Мои родители воспринимали, как будто это какой-то изъян. То есть мы где-то не доглядели, мы что-то упустили, мы неправильно воспитали, мы там просмотрели какое-то плохое влияние. И все это основывается как раз на вот этих стереотипах, которые бытуют в обществе по поводу представителей и представительниц ЛГБТ. Почему? Потому что считается... Вот есть такой стереотип, например, да, что... Ориентация – это такая вещь, которая очень легко меняется, и если вот вы где-то на улице увидели человека гомосексуальной ориентации, то хоп, щелчок, и вы становитесь таким же человеком, и меняете быстренько свою ориентацию. На самом деле, естественно, это далеко от реальности, это ну, очень тяжелый и сложный процесс самоосознания прежде всего, то есть… И у меня тоже был высокий уровень самостигматизации, когда я впервые поняла в подростковом возрасте. Я пережила достаточно длительный период, там 4-5 лет, наверное, внутренней гомофобии, когда я отрицала себя. Я решила, что вообще там никаких отношений, ну, ничего такого. Потому что вот эта вот общественная стигма, она была в моей голове. И она перешла в самобичевание, и только после того, как я поступила на психологический факультет, я разобралась в себе, приняла себя и уже чувствую себя хорошо. С какими проблемами она чаще сталкивается? Первая и основная проблема ⁇ это дискриминация. Дискриминация во всех ее проявлениях, то есть это когда это и... В, трудовом, ну, в трудовых взаимоотношениях это и в социальных взаимоотношениях, каких-то. То есть, если у нас очень много историй, когда люди заявляли о своей гомосексуальной ориентации, и их после этого там, травили всем коллективом, выгоняли с работы или делали так, чтобы они писали увольнительную. Много историй также подростковых, например, когда в школе ученик или ученица каким-то образом или признается, или становится как-то известно про э, то, что это представитель или представительница ЛГБТ, то опять же начинаются травля одноклассников, при этом учителя, которые должны что-то делать, те же заучи по э, воспитательной работе, они ничего не делают и молчаливо попустительствуют вот этой вот травли. Вот это присутствует. Плюс большой уровень у нас преступлений на почве ненависти. Вот. И причем за последние несколько лет я видела, есть такой правозащитнический центр «Наш мир», который занимается ну, в том числе анализом ситуации на, на почве ненависти к представителям ЛГБТ. И там большой уровень преступлений на почве ненависти именно к представителям и представительницам ЛГБТ. Но так как законодательство у нас несовершенно в этой сфере, то доказать это практически невозможно. То есть это очень серьезная должна быть доказательная база, чтобы это преступление классифицировать так. И даже судьи, когда выносят решение, очень часто ну, не учитывают тот факт, что это преступление на почве ненависти. И был один случай, где то, что преступление на почве ненависти стало облегчающим э -э наказание, а, а не отягчающим, как это должно было быть. То есть вот эта проблема, она действительно актуальна. В минулому нашому ефірі про толерантность, я знову ж таки повернуся до нього, Соціолог Федір Шандор сказав, що Закарпаття до представників ЛГБТ ставляться як просто до звичайних людей. Їм абсолютно все одно, бо всі ми маємо свої справи, всі ми маємо свою роботу, свої сім'ї та дітей, і нам все одно на життя інших, якщо вони не заважають нам, тобто, якщо вони не проводять парадів і не роблять ніяких інших речей, чи справді всім все одно? То, что делайте, что хотите, но не мешайте нам. Это известная риторика, в которой заключено, уже заключена стигматизация представителей и представительниц ЛГБТ сообщества. И это все называется таким прекрасным словом, который придумали восточные наши соседи пропаганда, да. Вот. И не так все безоблачно, потому что как только люди начинают открыто говорить о себе, они все равно сталкиваются с проявлениями дискриминации. И что касается вот этого момента, делайте, что хотите, но не выступайте, да, грубо говоря, то это прямое нарушение прав человека, потому что люди имеют право устраивать мирные собрания по сообщению о том, что они собираются устроить мирные собрания, где хотят и как хотят. На Закарпатье ЛГБТ-маршев не было. Нет, не было. А чем можливо его провести? Какое будет реакция? Но, оценивая опыт, например, Киева и Одессы, вот в, в этом году я была волонтером безопасности на Киев, uh, прайде 2016, на марше равенства. Вот. И uh, там было очень много, во-первых, там было в колонии было очень много представителей, не ЛГБТ-представительницы, просто пришли люди, причем их было большинство. Это просто люди, которые за права человека для всех и каждого, независимости от э, религии, политических убеждений, цвета кожи и в том числе сексуальной ориентации. В Закарпатье я думаю, что люди бы пришли, потому что я знаю уже очень много людей, которые хотят прийти, если бы что-то такое прошло. Но и было бы сильное противодействие. Оно было бы, потому что у нас тоже есть, например, какие-то радикальные организации, а так почему-то сложилось сейчас вот в современной Украине, что радикальные организации, очень ревностно относятся к мероприятиям, которые проводят представители ЛГБТ, и просто правозащитники, если там даже где-то это правозащитническое мероприятие может быть, но там где-то мелькает тема ЛГБТ, они считают просто обязанным прийти и сорвать, или там не допустить, или даже это ужасно, но покалечить людей, которые там были. А чи повторилась бы такая ситуация, как была у Львова, на весне этого года, потому что там все закончилось довольно таки трагично и чем и, и в Ужгороде? Я думаю, что все, все равно не так, потому что у нас действительно более демократичное общество, более терпимое, более толерантное, и в принципе это во многом связано с тем, что у нас люди и часто бывают за границей, и у нас мультикультурное и мультинациональное население, и все представители разных национальностей прекрасно находят друг с другом общий язык. Поэтому здесь, здесь действительно демократичнее, и я думаю, что такой ситуации бы не было. Были бы, возможно, какие-то возмущения, может быть, какие-то провокации, с которыми, опять же, нужно работать на уровне просто обеспечения безопасности, как и любого другого шествия или массового собрания. Вот. Но, думаю, таких вещей, как во Львове, у нас бы точно не было. Тепер, якщо можна, більш детальніше про конкретну дискримінацію, бо ми б говорили з вами про таку більш-менш слобасну дискримінацію, з якою стикаються представники ЛГБТ. А якщо про більш таку конкретну, то Какая дискриминация в законодательстве? Чем законодавчиво та держава, по сути, дискриминирует представників ЛГБТ? Ну, законодательно у нас вообще э, это преступление на почве ненависти, которое, в принципе, ну, сейчас тяжело доказуемо. И я не помню, может быть, один или два случая, где это было доказано. Все они классифицируются, идут по другим статьям это первое потом вот сейчас внесли еле еле в трудовой кодекс поправку но все равно фактически это никак не работает нет механизма защиты собственных прав если вас увольняют из-за того что вы вот там представитель или представительница группы ЛГБТ ну и в принципе это это пока что все потому что все остальное законом разрешено и защищено Вапрос стоїть в однополих партньорствах. Вот основной вопрос. Наскільки важливо їх легалізувати? Проблема насправді така гостра, що заважає для чого потрібен шлюб. Ну, смотрите, сейчас готовится законопроект по однополым именно партнерствам. Почему? Это компромиссный такой вариант между, с одной стороны, представителями и представительницами ЛГБТ, которые хотят заключить брак, и между Религиозными общинами и людьми, которые настаивают на том, что брак это святое таинство, несмотря на то, что это давно уже светские э, светский обычаи, и святое таинство это только венчание у нас. Но есть серьезное противодействие: люди не хотят, чтобы партнерство ну, назывались браком. Окей, разрабатывается закон про однополые партнерства. Зачем он нужен? мало кто вообще понимает но многие думают что это какая-то прихоть да, вот, что люди просто чего-то хотят но во-первых это вопрос про права человека почему одни могут а другие не могут это первое во-вторых это юридические вопросы это ряд юридических вопросов где представители представительницы лгбТ не защищены абсолютно что это это наследство. Это совместное воспитание детей. Это раздел имущества. Очень много случаев, когда кто-то из пары умирает, а второй человек получается юридически никто. То есть и тогда там чуть ли детей не передают далеким родственникам, с которыми все поссорились, с которыми никто не поддерживает контактов и, или, например, передают опекунам. От люди живуть разом, це, припустимо, дві дівчини, та? Да. і вони живуть ніби в шлюбі, да. але документами це ніяк не зазначено. І да. хтось хворіє да. та, і потрапляє до реанімації, то вот. розпоряджатися ніхто. То же саме, не допуск, во-первых, в реанімацію, во-вторых, невозможність прийняти рішення. Тобто, ну... це острый вопрос. Это острий вопрос, де представники ЛГБТ не захищені вообще. С этим сейчас вы работаете, так? И на Закарпатье как-то тоже с этим работаете? На Закарпатье мы работаем больше, мы собираем информацию, мы помогаем проводить тому же центру наш мир исследования по, по, по бракам, по там, партнерству, по ожиданиям и потребностям однополых пар. Вот. И проводим разъяснительную работу, то есть это какие-то лекции, дискуссии и вот в таком ключе. Дякую вам за розмову. Це була програма в темі в рамках аналітичного проекту «Закарпаття.нет. навколо теми. Нагадую, в нас місяць толерантності. Будьте терпимими.